Добрый день, Виктор Вячеславович. Добрый день, Алексей. Вот в связи с тем, что праздник первого президента Казахстана имел место быть в стране, то многие международные СМИ и в том числе новостные агентства, когда писали об этом празднике, они не скрывали, в общем-то, что больше всего сейчас международное сообщество и влиятельное бизнес-сообщество, международное бизнес-сообщество волнует на самом деле не праздник первого президента, а то обстоятельство, кто будет президентом номер два. Ну и об этом, например, открыто пишет такое агентство, как Reuters, которое, в принципе, не заподозришь ни в какой политической ангажированности. Скорее всего, это отражает реальный интерес сообщества. Вот, поэтому мне очень хотелось бы, чтобы вы нам высказали свое видение о том, как сейчас может осуществляться расклад с выбором преемников в Казахстане. Если рассмотреть с точки зрения избрания нового президента в условиях правящей семьи Республики Казахстан, то здесь у семьи, конечно, репутация сильно подмочена. Старший зять сегодня находится за пределами Казахстана, в жесткой оппозиции президенту. Средний зять засветился во многих неблаговидных делах и в вопросе отмывания денег, и на сегодня в Швейцарии рассматриваются уголовные дела по отношению к Тимуру Кулебаеву. Хотя я помню высказывание старшего Кулебаева, Аскара Кулебаева, когда он говорил: «Виктор, президентом Казахстана должен быть я». Кулебаев Аскар Алтынбек-Улы. Но я уступил место Нурсултану, поэтому следующий президент должен быть из семьи Кулебаевых, и должен быть Тимур Кулебаев. Это как-то должен быть? Это кто такое решение принял? Ну, это принял решение Аскар Кулебаев, старший Кулебаев. А это, немножко странно все-таки выглядит. Как он мог принять такое решение? Кроме, так сказать, снисходительной улыбки ничего не вызывает ни у вас, ни у меня, правда же? Ну да, это очень странно выглядит, потому что, учитывая, что Нурсултан Абишевич утверждался еще Центральным комитетом партии и прочее, странновато, конечно, выглядит. Ну, это, допустим, уже действительно история. Вот сейчас такой расклад. То есть вы считаете, что Тимур Кулебаев не сможет претендовать на роль, скажем так, преемника? Хотя в данном случае это будет скорее наследник. Или он сможет претендовать? Я думаю, что, конечно, хотел бы Тимур Кулебаев быть президентом, это ясно и понятно. Но перспективы у него совсем уровень довольно-таки низкий. Я главную причину сказал. Ну а дальнейшее, это же должно быть уважение со стороны народа Казахстана. И если будут прямые выборы всеми гражданами Казахстана, то, конечно, кандидатура Тимура Кулебаева не пройдет. Это ясно и понятно. И я думаю, что президент прекрасно это понимает, и кандидатуру Кулебаева он даже и предлагать не будет. А вот так, да, вы думаете? Я так... То есть он реально не ставит на семью, как бы в данном случае? На, по крайней мере, мужскую ее часть. Но это же пришедший в семью Назарбаева человек. Да, это верно. Это не кровный родственник. Это немаловажное значение имеет. Поскольку между кровными родственниками есть серьезные, так сказать, трения. А когда приходит на должность человек, который из другой семьи, то, естественно, будут отстаиваться интересы, в первую очередь, своей родной семьи, а все остальное пойдет на второй план. Так что я твердо убежден и понимаю, что Тимур Кулебаев не может быть в дальнейшем президентом Республики Казахстан, по крайней мере, на этом этапе. Мои соображения по части Дариги Назарбаевой, когда в прошлом интервью я сказал, что появилась новая связка, новый тандем, Нурсултан Назарбаев, Дарига Назарбаева. По крайней мере, сегодняшнее действие Дариги Назарбаевой, то, что показывают по телевизору, направление ей выбрано такое, чтобы завоевать авторитет у казахстанцев. Ну да, она как-то в публичную политику пошла, она стала делать громкие заявления, стала там спорить с какими-то там чиновниками и так далее. Немножко смешно это выглядело, но тем не менее это попытка, так скажем. Это не от большого ума, Алексей, вы же прекрасно понимаете. Я думаю, что Дарига Назарбаева тоже уходит несколько на задний план. Если дальше посмотреть из окружения, так сказать, президента и посмотреть на закон, конституцию, который говорит о том, что в случае
невозможности выполнения обязанностей главы государства президента Республики Казахстан, то функции главы государства выполняет спикер Сената парламента. Если Сенат парламента не может исполнять эту функцию по каким-то причинам, то спикер Маджлиса парламента. И уж если Маджлис парламента не может выполнять эту функцию по разным причинам, на то всякие могут быть причины, то исполнять обязанности президента может премьер-министр. Вот можно посмотреть эти три фигуры, которые могли бы сегодня стоять в шеренге будущих президентов. Но среди них я лично никого не вижу, кто бы мог быть президентом Республики Казахстан. Если посмотреть силовые структуры Казахстана и ближайших соратников, то особняком, конечно, стоит Абыкаев Нуртай. Но я думаю, что по возрасту, которого достиг сегодня Нуртай Абыкаев, в силу, так сказать, своего характера, черты своего характера и невозможности ему подняться от уровня помощника премьер-министра и помощника президента на следующую ступень, тоже не позволили бы ему стать полноценным президентом Республики Казахстан. Если посмотреть на ключевые фигуры министерств, ведомств Республики Казахстан, то мы тоже не видим там, я, по крайней мере, не вижу там какой-то ключевой фигуры, которая бы могла, так сказать, взвалить на свои плечи ношу президента Республики Казахстан. Если посмотреть, так сказать, кампанию Акимовскую, Акимов областей, городов, то я думаю, что мог бы остановиться президент Республики Казахстан на кандидатуре Тасмагамбетова Иманғали, который сегодня уверенно до сегодняшнего дня вел свою политику и был таким ярким, я бы сказал, националистом, сторонником за процветание Казахстана, казахской нации. И даже он имел такую крамольную особенность обсудить с главой государства, чтобы наш президент вышел с инициативой, как и в Саудовской Аравии, все люди титульной нации получать должны от природных запасов, в частности от нефти и газа, определенные финансовые преференции, которые каждый гражданин Республики Казахстан коренной национальности имел право получить прибыль от использования этих подземных природных богатств. Разговор был очень в узком кругу, нас было человека 4 или 5, и я вдруг возмутился и сказал: слушайте, мне совершенно непонятно, как это так. Природное богатство Казахстана, здесь живет 16 миллионов жителей, 124 нации народности, и сегодня 50% будут получать за эксплуатацию природных запасов, а что делать всем остальным? Ну, это какой-то путь к гражданской войне, гражданскому конфликту. Мне кажется, что даже Назарбаев это прекрасно понимает, в общем-то, я думаю. Ну так вот, я хотел продолжить дальше, Алексей. И этот человек, Иманғали Тасмагамбетов, вдруг при президенте заявляет мне: а ты, дорогой, езжай в свою Россию. Россия огромная, пусть она тебя там защищает и тебе там дает преференции по отношению к использованию природных богатств. Президент и глазом не моргнул, и ухом не повел осадить этого взорвавшегося, я бы сказал, националиста, который вот таким образом сеет вражду между людьми. Но это воспринимается определенной категорией, так сказать, как борец за интересы титульной нации Казахстана. Но у него есть одна интересная, я бы сказал, такая не совсем хорошая черта. Он холерик. Он может в любой момент взорваться, накричать, нашуметь, напылить, принять какое-то решение. Просто становится неуправляемым человеком. У Иманғали были шансы выдвинуться, и президент наверняка присматривался к этому политику, и в какой-то момент времени, вероятнее всего, имел, так сказать, предложение или виды на то, что он мог бы быть преемником Назарбаева. Но вот, учитывая все эти особенности, я думаю, что Назарбаев тоже подумает на сегодняшнем этапе, как поступить дальше. И вот неожиданно для меня,
когда я внимательно еще раз посмотрел и обращение Токаева, где он говорит о том, высказывание Токаева о том, что Каддафи в 1992 году написал Нурсултану Назарбаеву письмо о том, чтобы тот ни в коем случае не отказывался от ядерного оружия, что он даст любые деньги для того, чтобы хоть одна мусульманская страна имела сегодня ядерное оружие. И вот его политический, так сказать, капитал этого человека, Касым-Жомарта Токаева, в глазах казахстанцев и европейцев, и назначение его на должность, так сказать, в Женеве, в Организации Объединенных Наций, где он руководит этим представительством очень мощным. И я почему-то вспомнил, после того, как ознакомился с высказыванием Касым-Жомарта Кемелевича, почему-то вспомнил момент, когда его назначали на должность премьер-министра Казахстана. Вечером мне позвонил управ делами Казахстана, президента Казахстана, и сказал: вопрос решенный, завтра утром, даст Бог, будет подписан указ в отношении тебя, Виктор, что ты будешь премьер-министром Казахстана. Я посмеялся и сказал: мне достаточно должности мэра Алма-Аты, я не карьерист, я не рвусь в премьер-министра Казахстана. Наступает утро, и для всех совершенно неожиданно премьер-министром Казахстана был назначен Касым-Жомарт Токаев. И буквально через несколько дней в приватной беседе Дарига Назарбаева сказала, что эту кандидатуру папе продвинула я. Во-первых, он очень воспитанный, прошел школу Министерства иностранных дел Союза СССР, к нам пришел из МИДа СССР, и мы даже рассматриваем, как сказала Дарига, что он может быть после премьерства преемником президента на должности Назарбаева на должности президента Казахстана. Это в каком году были сказаны слова Даригой Назарбаевой. И вот взвесив сейчас, так сказать, все за и все против, почему-то я вот склоняюсь и думаю, что на сегодня более подходящая кандидатура — это очень преданного, грамотного, знающего свое дело и выполняющего, так сказать, почетное поручение, персональное поручение главы государства Касым-Жомарта Токаева, что его шансы на этом этапе несколько возросли. Ну, с другой стороны, ведь его, в общем, услали из внутренней политики куда-то там в Женеву, и он выключился из процессов, как бы, очень важных по вот борьбе за власть внутри страны. Это же не просто так вот можно кого-то назначить. Это же нужно готовить какую-то базу, платформу, каких-то людей верных для себя подбирать, а он находится далеко. Обычно подобного рода назначения — это скорее как бы категория такой почетной, но все-таки ссылки. Ну, вот. Алексей, я бы с вами согласился, если бы это был человек, которого отправили послом куда-нибудь в Марокко. Это уже было бы однозначно ссылкой, да. Без всякой почетности, так сказать. Поэтому в этой ситуации я думаю, что для него это не ссылка, это повышение. Это совершенно новый уровень и характер отношений, как личности, как человека, как специалиста, расширение кругозора и постоянная работа с руководством Организации Объединенных Наций, с главами государств. Это существенный, так сказать, плюс в жизни этого человека и в деятельности этого человека. Поэтому, и посмотрев еще раз вчера или позавчера по телевизору, когда он приехал в Казахстан и был принят президентом, и какая теплая, так сказать, атмосфера была при встрече этих личностей, то, так сказать, чаша весов у меня заколебалась именно в эту сторону. Насколько вот близок он все равно к внутреннему кругу президента, или это уже, может быть, не имеет такого большого значения в данном раскладе? И скорее важно то, что у него есть международное какое-то более признание. Я понимаю, что сегодня все обеспокоены положением дел в Казахстане. Критический возраст главы государства. И если, не дай бог, неожиданно глава государства уйдет с этого поста, то может начаться очень большая междоусобица. Вот это будет действительно уже клановая война за должность главы государства. И это немаловажный фактор.
Но в этот момент именно огромное значение имеет, где территориально находится этот человек. А если человек находится за 1000 километров в столице другого государства, то это, мягко говоря, не повышает его шансы. Ну, Алексей, я взвесил все за и все против. И я думаю, что вот эта дальняя политика, которая шла еще с 90-х годов, когда его выдвигали на должность премьер-министра Казахстана, и его обкатывали, и его просматривали, и дальнейшее выдвижение его на международный уровень, и, так сказать, поручения, деликатные поручения, которые поручались и поручаются сегодня главой государства господину Токаеву, я думаю, что он выполняет с достоинством и честью, и это будет оценено, так сказать, так, как и должно быть. То есть доверие окружения ближайшего президента у него есть. А как, скажем так, доверие в сильно других влиятельных кланов и группировок, которые есть сегодня в Аккорде? Алексей, на этот вопрос я могу сказать однозначно. Человек работал долгое время премьер-министром, министром иностранных дел. Человек, который авторитетный, который сегодня владеет несколькими иностранными языками и может достойно представлять Республику Казахстан на любом уровне, пройдя великую школу международную. Это все дает ему положительные результаты, положительные моменты. А то, что касается внутриклановой борьбы, самое главное, на момент, когда президент Назарбаев или Елбасы Назарбаев примет решение определить того или иного кандидата на должность будущего президента Казахстана, то дальше уже дело техники. Его могут вновь вернуть спикером палаты, Сената, кем он был. И в этот момент президент может подать в отставку, и спикер Сената начинает исполнять обязанности главы государства, и после этого назначаются выборы президента. Ну да, и как показывает опыт, в этой ситуации выборы ему уже победить будет достаточно, выиграть эти выборы будет достаточно легко. Ну, по крайней мере, в условиях как нынешнего политического ландшафта Казахстана. Абсолютно правильно. Поэтому, может быть, нестандартный мой второй подход в этом вопросе. Но еще раз говорю, я очень долго думал, взвешивал все за и все против, потому что практически весь политический бомонд, который является сегодня тяжеловесами на политической арене Республики Казахстан, я знаю и могу дать характеристику любому человеку. Но вот мое сегодняшнее мнение на этом этапе, оно склоняется в сторону Касым-Жомарта Токаева. Очень интересное ваше обоснование, вот, и фигура, в общем, достаточно действительно известная и называлась в свое время в качестве наиболее вероятного преемника, но, может быть, несколько подзабытая, но хотя действительно, может быть, это сделано и сознательно, чтобы вывести человека, ну, на определенное время, как бы из фокуса внимания, что ли, критики. Вот. Я думаю, что ваше мнение, по крайней мере, обосновано. Очень интересное это мнение, Виктор Вячеславович. Спасибо огромное за то, что вот вы поделились с нами своими представлениями по этому поводу. Алексей, спасибо вам.